Народ, всем привет! В предыдущем видео я рассказывал, как мы ставили опалубку под наш будущий фундамент для пристроечки. И вот тут вы уже можете видеть конечный вариант. Опалубка собрана и внутри, и снаружи. Внутри собран металлокаркас из 12-й арматуры. И из 6-й арматуры сделаны колечки каждые полметра. Сам фундамент шириной будет 30 сантиметров. В начале он примерно 70 сантиметров высотой и в конце примерно 20-25 сантиметров высотой. Это от уровня грунта. Вглубь он закопан еще чуть-чуть пониже. Под ним у нас идут сваи, это будет идти свайный ростверковый фундамент, и поверх мы будем заливать бетон. По бетону мы думали сначала залить все это дело самостоятельно. Нужно примерно 5 кубов бетона в этот фундамент. Но все-таки решили не экономить и заказали покупной бетон марки М250 на гранитном щебне. Фундамент должен быть прочным, поэтому на этом все-таки решили пару монет не экономить. Тем более, что разница будет невелика. Соорудили вот такую вот приблуду, такой вот лоточек шириной тоже примерно в 30 сантиметров, он 28. И на самом деле этот лоточек нам чудовищно помог. А дальше смотрите. И вот начало процесса. Приехала бетономешалка. Бетономешалка большая, на 7 кубов. Это 20-тонная здоровая махина, которая еще содержит в себе 11 тонн бетона. И поначалу водитель побоялся заезжать во двор, потому что с дороги к нам во двор достаточно резкий уклон, примерно в 2 метра длиной. Но после небольших разговоров и оценки того, как он сможет заехать, он все-таки заехал. Машина легко прошла в ворота, потому что ворота достаточно широкие. И мы подъехали прямо к фундаменту. Расчехлили поддатчник, надели на него дополнительную секцию и увидели, что все это дело достаточно короткое. То есть примерно метра полтора, ну может максимум 2 сам поддатчник от машины. И вот пошли первые капли бетона. Заливка началась. Мы стояли и смотрели, лопнет ли все-таки наша опалубка. На самом деле опалубка выдержала и не сдвинулась даже на сантиметр. Все было отлично собрано и очень хорошо и качественно закреплено. Бетон делали достаточно жидким, поэтому растекался он по ленте чуть ли не самостоятельно. Мы просто его немножко подталкивали. И после того, как мы залили ленту с самого начала, с угла, мы применили нашу приблуду в виде лоточка. И с ее помощью мы залили чуть ли не весь фундамент вдаль. Очень классная штука, тоже подсмотрел на ютубе. Если вы будете такое делать, всем советую. Она очень нас спасла. Потому что с другой стороны к нашему фундаменту мы могли подъехать только со стороны соседского двора. А соседи очень боялись, что мы поломаем всю плитку и перекопаем им весь двор. И на самом деле боялись не зря, потому что погода, к сожалению, в этом мае нас не радует. Постоянно идут дожди, уже на протяжении 2 недель идет дождь. И после того, как заехал к нам вот этот вот миксер, бетономешалка 20-тонная во двор, она, конечно же, его полностью перекопала. Весь двор превратился в месиво. Нужно будет потом дальше все это дело подравнивать и садить траву. Вот так при помощи лоточка мы вдаль разливали бетон и просто подтягивали его лопатой. Как видите, подтягивали прямо от лоточка поверху, и в дальнем углу мы уже прям заворачивали его в заднюю стенку нашего фундамента. Туда самотеком все очень даже хорошенечко затекало. В процессе перемещали лоток, немножко подвигали вперед-назад машину и подставляли ее поддатчник и продолжали дальше заливать ленту. После того, как мы залили стенку, которая идет ближе к дому, еще немножко в нее подлили, подровняли и после этого приступили к заливке стенки, которая идет вдоль двора. Когда ее лили, постоянно следили за опалубкой, потому что именно в данном месте высота опалубки от уровня земли составляла примерно 70 сантиметров. И было очень страшно, лопнет она или нет. Но, слава богу, все выдержало.
Не зря я песком подсыпал и столько распорок ставил. Напомню, что собиралась опалубка из очень-очень старых досок, из которых была собрана даже еще сама пристройка. А пристроечка это простояла лет 50 точно. Доски сухие, кривые, полугнилые, всего лишь 2 см толщиной, но все выдержало. Очень повезло с водителем бетономешалки. Очень опытный человек. Он подъезжал прям вот тютелька в тютельку, столько, сколько надо, прям вплоть до нескольких сантиметров. Ничего не задевая и ничего не ломая. Поэтому работа заладилась достаточно быстро. После переместили лоток чуть дальше и начали заливать опалубку, где у нас будет будущий санузел, туалет с ванной. Опять же, туда самотеком все очень хорошенечко затекало. Оставалось только добавлять, подгребать лопатой. Вдвоем мы разлили весь этот фундамент, 5 кубов бетона, примерно за час, со всеми настроечками, подстроечками, перемещением машины и так далее. Поэтому, если вы собрались лить себе что-то подобное, советую, заказывайте себе миксер. 5 кубов бетона за час или 5 кубов бетона ручной бетономешалкой в течение нескольких дней. Это, конечно, разные 5 кубов бетона. Перемешав 1,5 куба бетона в тачке, заливая сваи, я понял, что это очень тяжелая работа. Итак, работа движется дальше. Подливаем, заливаем, и, как вы видите, мы уже практически заканчиваем внешнюю стенку нашего фундамента. Когда водитель начал выезжать, не зря он опасался, что он может не выехать, потому что выехал он на самом деле только с 4-го или 5-го раза. Машина постоянно буксовала на горке. Это не легковушка, которая по траве легко взобралась вверх и поехала. Чтобы выехать, водитель разгонялся по двору и просто вылетал по горочке вверх. При этом он перекопал нам весь двор. Оставалось залить только заднюю стенку. И мы решили, что не будем заезжать к соседям, ломать им всю плитку и тоже перекапывать двор. Поэтому быстренько все это дело залили при помощи тележки, при помощи тачечки. Буквально 10 тачек, и все это дело было уже закончено. После того, как мы залили весь бетон, у нас осталось еще примерно 0,2-0,3 куба бетона. Водитель скинул бетон на клеенку прямо рядом с нашим двором вдоль дороги. И в дальнейшем этот бетон мы перетаскали еще по двору, подлили возле уличного туалета, такую как ступенечку сделали. 2 тачки бетона даже отдали соседям, они подлили себе отмостку возле дома. Поэтому ничего лишнего не осталось, все ушло в дело, все было полностью использовано. Ну вот, спустя час работы были подписаны накладные, и водитель был отпущен. На этом его работа была закончена. А мы продолжили дальше работу с фундаментом. После того, как была произведена заливка, нужно было проштыковать либо провибрировать фундамент. Для этих целей я взял в аренду глубинный вибратор с толщиной молота, с длиной молота в 1 метр. Но и водитель бетономешалки, и сосед-строитель в один голос сказали, что ни в коем случае вибрировать не надо. Во-первых, расползется опалубка, которая была сделана, как говорится, из сопутствующих материалов и палок. А во-вторых, бетон подавался самотеком, достаточно жидкий, и воздушных карманов в нем не будет. Единственное, что сказали, протыкайте арматурой, проштыкуйте, немножко потрясите, края будут ровные, воздуха не останется точно. Так мы и сделали. И еще раз про данный лоток. Если вы собрались себе что-то заливать с миксера, обязательно соорудите такую штуку. Она очень облегчает жизнь. Фактически миксер стоял на одном месте, а мы только перемещали его поворотный механизм и таскали этот лоток туда-сюда. Ну а после того, как мы проштыковали весь фундамент, всю заливку,
Было аккуратненько все выровнено при помощи мастерка-шпателька. И на этом работа по заливке была окончена. Получилось все ровненько, красивенько, по уровню, все было очень хорошо выровнено. Будет красивая гладкая поверхность. Единственное, возможно, останутся небольшие полоски от верхних перемычек. Надо их все-таки было делать повыше, над общим уровнем фундамента. Но это уже мелочи. Вот конечный результат. Быстро и просто. 1,5 часа работы. Вот такой вот получился у нас фундамент. 4,2 на 5,8 с толщиной стенки в 30 сантиметров. Марка бетона М250, залито все миксером, и стоит он у нас на сваях. Свайно-ростверковый фундамент. Вот такие пироги, дорогие друзья. Кому понравилось, ставьте лайки, подписывайтесь на канал, смотрите другие видео, заглядывайте в описание. Ну а мы теперь подождем недельки 1,5-2, чтобы все это дело засохло. Разберем опалубку и начнем ставить стенки, закупать газосиликатный блок. Только предварительно нужно засыпать весь фундамент и подготовить к заливке чернового пола в дальнейшем. Всем пока!